Ты влюбилась и позже потеряла смысл. Спустя немало лет наконец-то поняла, что вот он потолок. Вот та самая мысль. Пропали искры. А любовь вообще была? Ведь столько вместе быть — рекорд. Немалый опыт в отношениях. Но с ним ты слезы льешь рекой и путаешь любовь и уважение. Уйти так сложно, твои думы, но отравлять себя саму нельзя. Спроси себя, ну сколько можно думать и искать причину, бьющую изъян? Родная, пой и будь счастливой с теми, кому ты искренне важна. Люби себя, гордись собой, смотри, какой ты путь прошла. Если нет любви, то плюнь, оставь привычку возвращаться. Ты можешь больше не твердить «люблю» тому, кто не приносит тебе счастья. Освободись, молю.